целителю и гипнотерапевту Катерине Деменюк я также обратилась с тем, что у меня очень болела спина. Скорее это отдавало в руку. И постоянный кашель. Кашель настолько удушающий, настолько мешающий мне жить, что у меня до сих пор есть отголоски от него. Но, но. Прошло уже более чем 3 дней. Я даже могу твердо сказать, что сегодня это 5-й день. И приступы стали намного меньше. И это благодаря тому, что Катя нашла корень моей проблемы. Мы зашли туда, его переписали, и сейчас у меня идет процесс выздоровления. И это меня очень радует. И я благодарна за это Кате, за то, что она потратила свое время драгоценное, несмотря на то, что у нее очень много клиентов, которые рвутся и стоят в очереди, чтобы попасть на ее прием. Она все-таки нашла для меня время и отдала мне частичку себя, своего профессионализма, своего желания помочь мне. Большое спасибо тебе, Катя. Побольше тебе благодарных клиентов.